Нет? Нет. Кто тогда является? Мы в активном поиске. Тогда, а, уходим, а, тогда, а, тогда а, получается, а, вы а, самоназначенный директор. Нет, кто нет, вас назначил? Нет. Кто вас назначил директором? Просто мы хотим знать, ну, если мы в одной лодочке, кто а, самоназначенный Я являюсь директором. Хорошо, тогда вы являетесь и инвестором? Нет. Инвестор и директор и руководитель это разные люди. Ну, так, мы хотим узнать, кто же инвестор. Давайте а мы этот вопрос оставим на будущее. А вы Я скрываете? не могу за него отвечать. Нет, Я не полномочен за, вы... за него отвечать. Вы, у него вы, есть общее вы, собрание, вы, вот пусть со оно отвечает. Но вы же директор и вы должны вообще-то отвечать. К чему вы ведете? Мы хотим узнать инвестора. Инвестора, к кому мы можем прийти и ну, договориться о каких-то там финансовых вопросах. Мы договоримся. Ой, здравствуйте. Вы знаете, вы сомневаетесь, когда это случится? приблизно Когда это? Пару. Если бы я знал, когда это случится, Но я то бы то вот тобой... тут на дверях написал этот график. В я вопросу, не знаю. Дивіться, вы не можете это вырешить, люди Будут, хотят вы это сами, а вы подготавливаете позволяете может быть. Знаете, знаете, как сейчас получается? Последние три встречи получается так, что руководство Идет на объяснение ситуации. Руководство старается сделать все для того, чтобы эту ситуацию разрешить. Есть у нас две профсоюзных организации, которые, как бы я еще раз говорю, выдвигают ультиматум. Я еще раз сказал, повторяю сейчас и последний раз говорю. Языком ультиматума мы ничего а не дадим. Вы дозволите мне спитать? Мы просим выкопить нам деньги, которые вы нам задолжали. Вы, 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 уже вы, почему, а почему А где вы были, когда была генеральный директор прошлого? Почему Это вы к ней не приходили? Подождите. подождите. Подходили. Вы, ну, подходили. Подходили. Что подходили. она вам сказала? Почему не было забастовок? Ну, а я, вот да? а а смотрите, а смотрите, я говорю, директор, общайтесь с ней. И что? И вы что вы идите вы к ней. Же, Вам и дать адрес? Мы как ты можешь по не у меня Юрий Лукарин был. Это уже третья, да? Нет. Я Мы все украинцы что же А тих, тому і стоїть питання про інвесторів, до кого звертатись? Ви, ви відсилаєте до неї, вона відсилає до вас. Якщо б ми зверталися до інвесторів, по-перше, треба було б нам з вами Ну так прекрасно, давайте. Ми до, до, цього часу, до цього часу ми цього не робили. Ну, давай і давайте зробимо, але коли я буду знати реальну картину. Зараз на даний момент ще проходить аудит підприємства. Орієнтовно, коли це може бути. Это может быть после запуска канала. десь місяць, два вот месяца. А вот и милиция. милиция. А вот а и милиция. Пожалуйста, подойдите к нам. Пожалуйста, мы... Это мы вызывали милицию. Да. Ну, подойдите. Да. Подойдите. Да. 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 Нас не пускают на наши рабочие места. Причина вот, объяснена. Вот Это директор, трудовые вот права ну, есть... Драки здесь нет. нет э, ну, в связи с чем просим, вы вызывали? Какое право нарушения? Да, мы просим... Помочь, Причина помогает. в том, что технически нет электроэнергии на рабочих местах. А про То есть, э... на этап... Давайте не будем лукавить. На про втором этаже есть, на первом не нет. Знает. Для того, чтобы первый этаж работал, там должно так, быть электричество. Мы на втором, это тоже наши рабочие места. Ваши рабочие места на первом. Нет, у меня на втором этап. Хорошо. Второй этаж связан с первым. В итоге. Это ваш ага. да, нет, он я не он ее директор. В трудовой книжки стоит совершенно другой Нет, у меня То стоит, нет, извините, вот человек Вы должны убираю. были ее сдать, урбанский, урбанский. Вы ее должны были меня сдать никто при увольнении. Отсюда не увольнял. Отсюда меня а не увольнял. вы здесь были устроены? Да, я была устроена. Покажите запись. Причем здесь запись? Это я, это. Это, у меня не было официально вложения. Это ваше. Это прошло. Это это, упоминя, а, это, налоги, это значит, не Я, у не у меня, вас, меня, я вас, неофициально на работу подождите, не приглашал. Подождите, у меня есть. Я вас неофициально на работу не приглашал. Так То, кто вы, а вы не, вы не, работали, не называли, А я не, вы знаете, я не не знаю на каком вы основании работаете. Я вообще-то, я вообще. Поэтому я еще раз говорю, мы сейчас заходим в глубокую яму ультиматумов. Я вам делал заявление несколько раз. Как это будет решаться, эти вопросы? И вот Евгений, который сегодня все это организовал. Где Евгений? Вот Евгений. Вот, я понимаю, я все это прекрасно знаю. Я знаю все то же самое, что знаете вы. Поверьте. Милицию кто вызвал? Вы вызвали? Нет, мы не вызвали. Нет, все не У нас есть заявление, но мы не где, на, вам где директор наезжает? говорит, что не в рабочем состоянии. Не в рабочем состоянии телеканал. Мне я их некуда не пустить. там мои вещи. лежат. Я хочу забрать свои. Сейчас помещение. Вы увольняетесь? Нет, я не увольняюсь. Уважаемые представители милиции, я вам заявляю, что сейчас помещение закрыто, опечатано во избежание... Э... Будем считать, что опечатки. Вы... <свят> <свят> Но они закрыты. Доступ туда мною лично всем запрещен. Во избежание провокации. Не Хорошо, отлично. Очень Я не вижу, о чем сейчас с вами разговаривать. Я не заявлял. Я говорил, что как только нужны будут службы технической эфирной, они будут привлечены. Вы технически или эфирная служба. Новостная. Я сказал, что я попал, говорил с какого числа новости будут запущены. А, со второго числа будут новости. Просмотрите а видео, пожалуйста. Вот. Нет. Вот. Нет. Не было такого заявления. Новостей со второго числа не было.

Ищите, Я сейчас стримлю. Да, шесть этих самых посмотрим. Или сегодня вечером? 5-6 Просто сейчас по техническим Я причинам Телеканал отключен мы имеем Электричество права. отсутствует мы имеем Если, э, Пришла мне сегодня смс Пришла мне сегодня смс О том, что вы боитесь Что вас могут уволить за прогул смотрим на календарь сегодня второе число но не первое если бы вас кто-то хотел уволить за прогул уволили бы еще вчера а После... нам сейчас час нараховывается зарплата гол, я макричко. не говорил всем выходить второго на работу скажите максим викторович нам нараховывается за зарплата Дончик, мы вам каналы, не можем выйти на работу нам нараховывается вам начисляется заработка да, да. да, вы да. уже сказали что у нас Проработав у вас полгода, мы у вас не работаем. Вы Я дурок, такого да не говорил. Вы что Вы сказали, Максим, подойдите, пожалуйста. Настя, Настя. Нас. Да, подожди, подожди. <свят> мне, мне...